То, что вы сказали, 17 это после Михеда. Все для рыбьих киллеров. Вот это вот ружье 950 гривен. Вот 1000 гривен. 1300 длинная. А, может быть там чуть На резиновой тяге. 9. О, какая шняга прикольная. А, у нас были еще вчера все просто. Путину в дупу. Синий только первый место. Мы их будем А перед этим властными по морде, блядь. если что.